Есть жесты, которые значат больше слов. Простые, почти незаметные, но способные вызвать сильные эмоции. Можно сказать женщине 1000 слов, но иногда именно то, как ты прикасаешься к ней, без звука, без усилия, не задумываясь слишком долго, оказывается красноречивее любых слов. У тела есть свой язык, и есть области, которые, если ласкать с уважением и нежностью, могут пробудить связь гораздо более глубокую, чем любой долгий разговор. Этому не учат в учебниках. Эти жесты постигаются только тогда, когда учишься наблюдать, чувствовать и полностью присутствовать в настоящем моменте. В этом видео я покажу вам 5 мест, к которым женщины любят прикасаться. Речь идет не о впечатлении, а об успокоении, ободрении и настоящей связи. Если вы хотите понять, что значит создать настоящую и глубокую связь, досмотрите до конца, потому что то, что вы здесь откроете, может навсегда изменить ваше отношение к женщине. Первое. Волосы. В простом прикосновении к женским волосам заключена тишина, полная смысла. Это не пустяк. Это невидимый язык, передающий нежность, заботу и принятие. Когда мужчина нежно проводит рукой по ее волосам, он не просто расчесывает часть ее тела. Он входит в священное пространство, где она отдается, где она позволяет себе идти к тому, что ей больше всего нравится. Волосы глубоко связаны с индивидуальностью, женственностью и тем образом, который она являет миру. Когда женщина позволяет мужчине прикоснуться к ним, она дарит ему нечто очень ценное — свое доверие. Это может показаться незначительным жестом, но на самом деле он наполнен смыслом. Поглаживание волос может снять внутреннее напряжение, смягчить напряжение момента и воссоединить двух людей без слов. Часто можно увидеть, как женщина закрывает глаза, когда кто-то нежно касается ее волос. И это не случайно. Закрывая их, она открывает внутреннее пространство, где чувствует себя защищенной и любимой. Это прикосновение словно пробуждает в ней глубокое чувство, напоминающее ей о том, что значит чувствовать себя в надежных руках. Но чтобы этот жест был эффективным, он должен быть сделан намеренно. Речь идет не о том, чтобы брать, а о том, чтобы отдавать. Предлагать нежность, спокойствие и присутствие, не ожидая ничего взамен. Тело никогда не лжет. Грубое, неуклюжее или поспешное прикосновение выдает встревоженность, собственнические чувства или настойчивость. Напротив, спокойный, медленный и безмятежный жест передает совершенно иное. «Я здесь. Ты можешь мне доверять». Прикосновение к волосам женщины подобно ласке самых глубин ее души. Это хрупкие, интимные, почти священные чувства. Этот жест призван не произвести впечатление, а раскрыться. Он показывает ей, что она в безопасности, что ее видят такой, какая она есть, что ей не нужно делать ничего лишнего, чтобы быть любимой. Иногда одной этой простой ласки достаточно, чтобы вызвать улыбку, дрожь или даже едва уловимую эмоцию, потому что она исцеляет там, где не могут помочь слова. Мужчина, который понимает силу этого жеста и предлагает его с терпением и искренностью, достигает более глубокого уровня связи. Он соблазняет, успокаивает, поддерживает и оказывает почтение. И именно здесь женщина естественным образом раскрывается, потому что знает, что находится в надежных руках. Второй. Поясница. Есть безмолвные жесты, которые оставляют более глубокий след, чем слова. Поясница женщины — одна из тех зон, которую многие мужчины игнорируют, но которая имеет огромное эмоциональное и символическое значение. Это не то место, к которому прикасаются случайно или неосознанно. Когда мужчина нежно кладет туда руку, будь то чтобы провести ее через толпу, переходя улицу, или просто идя рядом, он посылает молчаливое сообщение: «Я здесь для тебя. Я защищаю тебя. Ты можешь опереться на меня». Это прикосновение ненавязчиво, не агрессивно.
Оно защищает и успокаивает, и именно благодаря этой мягкости оно становится таким сильным. Поясница, чуть выше бедра, находится на границе между публичным и интимным. Когда женщина принимает это прикосновение, даже на несколько секунд, она чувствует, что мужчина перед ней стремится не взять под контроль, а удержать. Этот небольшой жест становится якорем в настоящем, способом сказать «я поддерживаю тебя», не контролируя. Возможно, поэтому он связан с равновесием, осанкой и центром тяжести тела. Когда мужчина прикасается к этому месту, он соприкасается не только с кожей, но и с осью женщины, ее устойчивостью и центром. А когда этот жест сделан с уважением и нежностью, он словно напоминает, ей не нужно нести всю тяжесть мира в одиночку. Главное — это намерение. Слишком настойчивая рука разрушает магию. Жест должен быть кратким, но искренним, легким, но твердым. Прикосновение, которое длится мгновение, а затем исчезает, оставляя ощущение безопасности, тепла и стабильности. Часто женщина ничего не говорит, когда это происходит. Он не всегда реагирует визуально, но он чувствует это внутри. Он добивается этого.